Получилось? Все, говори, что ты мама. Добрый вечер. Казахстан. Я с Украины. Меня зовут Татьяна, и мне 82 года. Хочу поделиться своими результатами после приема продукции компании «Биэтик». За свою долгую жизнь я переболела очень многими серьезными болезнями, которые отразились, конечно, на моем здоровье. Но когда я переболела коронавирусом, все эти болезни вернулись ко мне назад. Хотя я долго лечилась и хотела быть здоровой, но я просто слегла и была очень, очень в очень плохом состоянии. Продукцию компании Биотик, клеточное питание, я начала принимать в ноябре прошлого года. Как раз будет год, как я принимаю это питание. Я сразу почувствовала облегчение, у меня появилась сила энергия. Я стала вставать с постели. У меня прошли боли в кишечнике. Я ничего не могла есть. У меня такое было состояние, что не могла принимать простой человеческой пищи. И когда я стала принимать это питание, я начала понемножечку есть. У меня пропали боли в почках, пропали боли в поджелудочной. У меня печень уже не стала так вылезать из-под ребер куда-то спряталась уже. И не стало у меня уже болеть в правом подреберье. У меня стал э, приходить в норму, стало приходить в норму давление. Было очень высокое, 200 на, на 90 и выше. А сейчас у меня давление нормальное. Я себя чувствую сейчас очень хорошо. И я освободилась от панических атак. У меня прошла диарея, у меня прошли боли в суставах. У меня тахикардия была очень 120. Сейчас у меня нормально бьется сердце, 68 ударов. У меня прошли панические атаки, очень были сильные. Были уже назначены антидепрессанты. Также у меня прошли судороги в ногах. Я стала вставать, я стала себя чувствовать человеком. Я уже не стала обузой для окружающих. Потом эм, я изменилась очень внешне. У меня появился цвет лица. И хотя мне столько лет, но я почувствовала себя нормальным человеком. Мне захотелось жить и захотелось мне быть полезным обществом. Я стала помогать своей дочери и в прямые эфиры выходить и жить нормальной человеческой жизнью. Мне стала делать зарядку, стала вести активную жизнь и очень хорошо себя чувствовала. Что еще? Очень, ну, много очень болезней освободилась. У меня прошла диарея, у меня перестал кровить геморрой, хоть это неприятно говорить, но мне было очень-очень тяжело. Боли головные прошли, давление, конечно, стало нормальным. Я уже не принимала аптечных аппаратов препаратов и сейчас я не принимаю ничего не принимаю Здесь только клеточное питание и хочу всем сказать что вот я уже в таком возрасте освободилась от таких болезней поэтому принимайте клеточное питание. Не слушайте никого. Вам это очень поможет. Посмотрите на меня, Я как я изменилась. Люди все, которые меня видят, говорят, как ты помолодела. Так что это клеточное питание, оно не только оздоравливает, но оно даже омолаживает. У меня и морщины стали пропадать. У меня волосы из пакли превратились в, шел... в шелковистые волосы. Поэтому хочу всем я пожелать здоровья, многих лет жизни, принимайте клеточное питание, будьте здоровы. И спасибо вам большое за внимание и надеюсь до новых встреч.